ребята, вот в этом ролике мне выпала какая-то... Ой. А вот и я. Короче, в этом ролике мне выпала какая-то фигню выпать. Какой-то вот бумажки, вот смотрите, от каши. Но я, конечно, более не зашло это. Сейчас я буду пробовать это. Ходи ко мне мне. дайте смог. Раз, два. Молодец. Молодец, запивай. Умничка. Он очень такой вредный и противный. Какой не полезный. Молодец. Диан, давай вторую ложечку. Не надо, по кругу Не меня надо. не ведись. Хватит ему. Все, заканчиваю.